Малыш Мао стал беспомощен, как жук. Наш полоумный хилый полубог. Ай, и совсем уж не работает твой крюк. Ясно, кручу-верчу тебя, как лепесток. Но, конечно же, ты все еще красив в татуировках и мышцах. Я такой же бесподобен и учтив. Я просто принц, ведь я живу в блеске и сверкаю, как безумный изумруд. Там и тут я плут, и я в блеске. Ваши хитрости меня не проведут. Я слишком крут.